Куда Марик пришел? В лес. Зачем? Тушить костер. А где костер? Вот. Во, костер. А где огнетушитель? Во. А где собачка? Вот собачка. Как собачку зовут? Кай. Кай? Да? Или Шарик? Или Дружок? Нет, это за Кай. Это собачка, да, такая? А боишься собачку? Боюсь. Она ж не кусается. Кусается. Ну, стой. Сейчас папа тебя снимет с другой стороны. Собачка хорошая, собачка же не кусается. Вон, собачка хорошая. Правда собачка хорошая? Вон как собачка хорошая. Вот даже папа сейчас погладит собачку, погладит. Вон какая собачка хорошая. Во, во, хорошая собачка, да? Видишь, папа гладит, видишь, шейка какая у ней. Ай, Ну, повернись к папе передом. Иди сюда к папе поближе. я смотрю. Смотришь ты? О, собачка хорошая. О, какая. О, собачка. А тут можно? Тушить? Да. Ну, пускай костер побольше сгорится, и потом будешь тушить, хорошо? Да. О, какая собачка хорошая. Ой, А он совсем... хорошая собачка, правда? Где собачка? Покажи. Вот. О, собачка. А где костер? Вот. А где Марик? Здесь. Здесь. А папа где? Вот там. А где домик? Вот. Домик. Вот. Вот. Шалаш, дом шалаш где? Вон сарай. Вон дом шалаш какой. Дом шалаш на дереве. Опять собака. Да. Собачка лает в лесу, да? Откуда мы с тобой пришли? Привет. Откуда пришли? Где наш дом? Ну, Не, где мы... вот там. Где Бетти живет? Вот там. Вон там Бетти. Собачку поставь. Вон там? Вон там Бетти живет, да? Вот да, вот там где живет. Вон там живет Бетти, да, в домах? Вон там дома. Там Бетти живет, да? А это что такое? Карьер? Стадион большой такой? Да, это каре. Тут зимой мы катались на горке, да? Да, катаем. Катались, да? Нравится костер? Смотри, он тухает дым. Дым тухнет. Да, тухает его. Пожаришь. Да? А куда дым идет? Во. В небо? Да, зы. Наверх? Вон куда дым идет, да? Вот говорит. Во. А я вон. В небо, да? Да. Смотри, он тухает его. Тухнет? Да, дым тухает. Как дым тухнет? Дым не тухнет. О, собачка пришла. О, какая собачка. Собачка сгорит. Собачка сгорит, да? О, какая собачка. А ну-ка так будет. О, какая собачка пришла, да? О, хорошая собачка пришла. Да? О, какая собачка. О, собачка. Чихает, да, собачка? Я тоже боялась собачек. Собачка заболела, да? О, какая собачка. Кто там поет? Петушок поет? Кукареку. Да. И курочка, да, там? А можно я тут сгореть? Можно, жги. Никак. Никак. Смотри, она горит. Горит? Она горит уже. Горит так уже, да? Ай, комар. Комарик, да? Да, это комар кусает меня. Кусает тебя. Ну, будешь тушить костер? Да. Покажи, папе, как будешь тушить. И покажи на папу. Вот так. Папе повернись.
Покажи, как стрелять, как тушить. Стреляй в небо, как? Тушит. Ну, качай. Сейчас будет. Не сломай только. Ну что такое? Ну, давай. Туши, давай, покажи, как тушить. Покажи, папе не видит, покажи папе. Ты что, неправильно держишь. Что? Вот так? Давай, покажи, как тушить, покажи. Ты ж не ты зажал шланг, зажал, как ты делаешь? Вот так, давай, держи, вот так. Эту руку держи. Во, это качай, во. Погоди. Во, давай, покажи, как. Не, неправильно держишь. Давай, вот эту руку держи. Во, это качай. Ну, тушит? Не тушу. Давай, качай, что это такое? Ты зажимаешь, шланг зажимаешь. Ой, давай. Стой. Дай, папа, ты никак. Держи шланг. Пробуй, качай. Ну что, папа камеру ставить? Ну что такое? Сейчас папа камеру поставит, сделает как. Что никак не получается ничего. Стой, погоди. Дай сюда. Давай. Во. В эту сторону давай. В эту сторону давай. Вот, держи вот так вот. Во, иди сюда, покажи. Стой. Иди сюда, повернись к папе. Как тушить, покажи. На папе. Во. Покажи в небо. Как? Где водичка? Вот, покажи еще раз. В небо, покажи еще. О, еще покажи. О, еще. Хватит. Давай, ты можешь костер тушить. Давай. Кострой? О, туши костер, если ты костер пришел тушить. Ты стой, что ты, Марик, ты ближе, не подходи близко, иди сюда. О, сверху туши сверху, вот так вот, туши. О, стреляй отсюда. Огонь? Да, стреляй. Не, стреляй, где огонь? Стреляй, огонь, стреляй. О, стреляй. Не хотел ближе. Ну давай ближе, подходи ближе. Все, походил. Давай, туши. О, туши. Вон даже собачка даже испугалась, как ты тушишь. Туши. Ну как Марик тушит, да? Все, потушил? Нет, смотри, огонь горит. Где? Нет огня уже, все, дым один остался. Вон. Во! Страны еще и горит. Во. Все, потушил? Во. Во. Потушил? Мы на папу. Смотри на папу. Марик, Горит еще. смотри на папу. А где собачка? Вот. О, да. Ну, все, потушил костер? Нет, еще горит. Горит еще? Вон там. Нет, вон сюда. Все, потушил уже. Не, во. Смотри, какой горит тут из страны того. Давай еще раз разожгем костер. Ну и все, нет уже костра, потушил костер уже. Давай еще зажгем. Еще зажгем. Да. Ты же там все уже замочил, все уже. Вон горит, вот еще. Горит еще. Как огонь. Все, Марик, стой. Папа тебя будет фотографировать. Знаешь, папа тебя сфотографирует, да? Ну все, сейчас папа камеру выключает и будет тебя фотографировать, да? Угу. Ну все, маши папе ручку, пока-пока. Здорово было? Да. Покажи, как здорово, покажи здорово мне. Вот здорово. А где собачка? Вот, смотри, о, все. Ну все, маши пока-пока, камеру выключает. Все, смотри.